Сегодня 18 августа. Собрался на полеты в Вороново. Сейчас полетаем. Ребята уже вроде летают. Сейчас все посмотрите. Погодка вот такая, сами видите. Вон черный тандем уже летает. Ветерок нормальный. Можно летать. Сейчас пойду летать. Выводи крыло. Брось. Хорошо. Маша, отлетайте пока. Гоняем просто против ветра. Там определение немножко чуть-чуть потащило.
90 градусов к ветру. 45, я бы сказал, к ветру. Смотри, с тобой поле, лучше туда сдувай сразу. Скорее всего, сюда не подберешься. Главное, не выделить. Народу приехало много. На ветер с порывами. Проверим, готов, так,
Все сложили. Все поедем. Всем пока.